нас было... Я довольно долго работал с Борисом Николаевичем под его руководством и прошел несколько разных этапов. Пару раз у меня снимался работы, на всякий случай. Но в то же время будет абсолютной правдой сказать, что во всех точках наиболее такой острой драки вокруг приватизации там было как минимум 4-5 моментов, когда все просто висело на ниточке. Или даже уже ниточка обрывалась. В каждом из таких случаев именно он однозначно в лоб поступал в поддержку, и это разворачивало ситуацию. Конечно, больше чувств. Конечно, больше чувств. Он не был экспертом в технологии приватизации, да и, наверное, должен был бы им быть, но он, несомненно, понимал фантастическое политическое значение этого процесса. Он брал, если можно так сказать, не аналитикой, просто масштабом личности, пониманием того, что за сегодняшними проблемами, дискуссиями, политическими противостояниями стоит задача абсолютно исторического масштаба. И он сам соответствовал этому историческому масштабу. Вот именно на этом соответствии масштабов, собственно говоря, все и получилось.